Разрушительное наводнение в Судане. По меньшей мере 12 человек, в том числе беременная женщина и двое детей, погибли из-за непрерывных дождей в южной провинции Дарфур. По официальным данным, пострадали более 500 человек. Согласно работающей в регионе гуманитарной организации, повреждены около 100 строений в лагерях, где размещаются перемещенные лица. В ООН сообщили, что с начала сезона дождей, который длится с июня по сентябрь, более 9 тысяч человек приняли на себя удар стихии в Южном Дарфуре и соседних провинциях Южный Кордофан, Белый Нил и Кассала. В прошлом году наводнения и проливные дожди унесли жизни более 80 человек и затопили десятки тысяч домов по всей стране.